А всем привет, ебать. Ну, как видите, у нас погода ебатая, заебатая. Работаем, блять. Короче говоря. Там костерочек жьем. Вот так. Что еще рассказать, блядь? Да нихуя. Только костер, блять, ебашит, да и все, стреляет, пидорас. Мразь. Сука, ни хера не горит, блядь. Ебана сливаная. Как бы она и не будет гореть. На хули тут гореть? Ну, все пожилось, блядь. Почти. Блять. Ой. Ой. Блять, ногу обожгло, блять, что пиздец. Как так? А мне чуть сапог не загорелся. Ногу обжег, руку обжег, все пообжег, блять. Так, пускай телефон пока полежит на каком-нибудь месте. Вот, даже на этом.